слава нашему Господу. Аллилуйя. Рад вас видеть всех сегодня в Доме Божьем, в Доме молитвы. Аллилуйя. Он сказал, мой дом от Домом молитвы. И мы собрались сегодня здесь. Очень хорошо, все свои, мы вас очень рады видеть. Я думаю, знаете, и Господь тоже рад видеть вас сегодня в своем доме. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Вы знаете, перед первой молитвой я хотел бы зачитать псалом. Псалом

Господи, Господи, милость Твоя до небес, истина Твоя до облаков, правда Твоя, как горы Божьи, и судьбы Твоей бездна великая. Человеку из котов хранишь Ты, Господи, как драгоценна милость Твоя Божия, Сыны человеческие тени крыл твоих покойны, насыщается от тука дома твоего, и из потока сладости твоих ты напояешь их, ибо у тебя источник жизни, во свете твоем мы видим свет. Прокли милость Твою, знающим Тебя, и правду твою правым сердцем. Вот такой, знаете, вот такие я стал Давид, пел такой псалом Господу. И самое первое, что я хотел бы сказать, знаете, о том, что Господи, милость твоя до небес. Все по милости Божией, все по милости Иисуса Христа, все здесь, на этой земле. На этой земле и мы сейчас находимся здесь, по милости Его. Мы, сохрани... мы, мы здесь находимся, бо Его милость велика. Дальше по Салмобес поет э, ⁇ Милость Твоя до небес ⁇,⁇ истина Твоя до облаков ⁇ Знаете, я так как-то размышлял и подумал над этими словами, что милость Твоя до небес и истина Твоя до облаков. Знаете, как бы сочетание, что истина и милость, они идут как бы совместно, одна с одной, милость и истина. То есть милует Господь Бог и правда Его. В этом его правда, в милости, в любви к нам. Он показал свою правду нам, он открыл ее. Да, правда. Правда, я милую вас, да. Потому что что? Потому что я вас люблю. Я люблю вас, народ, и милую вас. Всех людей любит Господь Бог. И всех, ко всем милость Его. Ко всем. Я, я не могу просто, знаете, это не, нельзя вообразить, какая его любовь к народу Божьем, к человекам на земле. Как его сердце, какое его сердце? Так задуматься просто, какое есть сердце Бога, который может принять свое сердце всех, всех без исключения. Он также любит и праведных, и он хочет, чтобы дает, дает шанс и милость, милует грешников, чтобы они могли прийти и принять Иисуса Христа. И он постоянно ждет, ждет, ждет. Так как и каждого из нас, знаешь, ждет. Ну когда же ты склонишься? Ну когда же ты скажешь, Господь, я хочу преклониться пред Тобой? Он всегда ждет. Он каждое сердце ждет. Знаете, давайте сейчас поднимемся на наши ноги и прославим нашего Господа. Сейчас первой молитве этого, первого служения, знаете, воздадим Его все, отдадим ему, как бы сказать, благодарение за то, что его сердце так велико к нам, что его сердце такое милостивое к нам, что в нем только одна правда. Он есть правда. И он есть путеводитель наш. И мы идем за ним. Даже когда оступаемся Нему, Господь говорит, я здесь. Подними свой взор ко мне. Я здесь только взови ко мне, и я услышу тебя. Он каждому это говорит. Он никогда в жизни не отворачивался ни от кого, ни от кого не отвернулся ни разу. Он всегда ждет. И говорит, я здесь, я рядом с тобой. Только откройся мне, призови имя мое, и я услышу. Господь,